новинки с Геннадием Малаховым. И Анной Андриенко. Доброго здоровья. Сегодня мы Трошки другие и наиболее распространенные из них, как мы знаем, это пиятика и курение. Але, если вы не палите и не злоупотребляете алкоголем, все одно сажаетесь біля экрана ваших телевизоров. Потому что даже не выкурив ни одной сигареты, мы с вами пассивные курильщики. А такая привычка, как перед э, обедом выпить для аппетита, сделала 30% мужчин Украины зависимым от алкоголя. Поэтому мы сегодня поговорим о том, как вредные привычки ухудшают качество нашей жизни и ее сокращают. Тема нашей программы на сегодня – вредные привычки старят. Молодейте вместе с нами! Нашій героїні було зовсім небагато років, коли вона почала випивати. І ця звичка потім перетворилася у просто страшний діагноз, який звучав так – хронічний алкоголізм. І якби чистий випадок не привів би її до храму, то можливо сьогодні б з нею не розмовляли. Але я рада вітати її в нашій студії. Це Ірина Білова Сможта її мама Валерія Борисівна. Скажите, пожалуйста, с чего все началось, а почему все таки начали выпивать? Я вообще творческая личность, заканчивала архитектурную факультет КИСИ, художник. А с чего начиналось? Это ну, как бы обычное застолье, и ты позволяешь себе что-то. Это перерастает какую-то привычку уже впоследствии, и ты не можешь остановиться. То есть, спочатку это были какие-то свята семейные, может, вот так, когда вы вживали совсем тропу алкоголю. Мы жили в центре Киева. Киева. Это красиво был накрытый стол. Очень красивым образом выставлялся хрустальный графин с самодельным вином. Это было так чудесно. Вот как бы все нормально. Казалось бы, поэтому вопросы там а, а че у вас это вдруг возникло, и это что, наверное, гены у меня ген не было, потому что мои родители ну не страдали ничем подобного рода, никакой зависимостью. Они были хорошими людьми. Поэтому то, что это приобретенное, это приобретается вот с момента, когда ты принимаешь решение, мне хочется это. И после слова «хочется» ты так поступаешь. Валерия Борисовна, скажите, пожалуйста, вот насколько я зрозуміла, в вашей родине все-таки вы майже не вживали алкогольных напоев? Ну, как говорят, только по праздникам. Вот вот именно мы собирались совершали... да. нас... вино домашнего ну, приготовления. Да. И, и этим мы и ограничивались. И, конечно, я не могла даже представить, что моя дочь будет зависима от алкоголя. Значит, не хотели это... верить. Я, в это, я не хотела да? верить в это. И, и, и поэтому как-то отгоняла от себя эту мысль, что что моя дочь может быть тоже вот в такой ситуации. Ну, нач... начала уговаривать, что так нехорошо, а, это некрасиво. вот что. Mm -hmm. что это недостойно и так далее. Действительно, уже и, и муж начал понимать, что тут не совсем э, нормальное явление, и, и, и он тоже начинал уговаривать и говорить, и стыдить, но э, это бесполезно и, вы уже смотрели на это явление как на неизлечимую болезнь, но мы смотрели на это как на болезнь. Вот когда вас лікували у лекарни, вы понимали, что это хвороба, что нужно лечиться? Каким образом помогали батькам бороться с этой Понимаете, я тогда много чего не понимала, и угу. это было сложно, потому что когда ты осознаешь, что я бессилен перед угу. этой проблемой, ты не пытаешься вылечить себя сам, ты не, пока ты пытаешься, ну, происходит какая-то временная передышка, но это тебя не спасает. Пока ты пытаешься ну, уповать на другого человека, человек тоже такой угу. же, как и ты человек, угу. поэтому он тебя не сотворял, он не может тебя поправить, потому угу. что ну, изменения только, может быть, на внешнем уровне. Почистили кровь, цвет лица стал лучше, но желание от этого, но ну, не поменялось. Поэтому ты как, как, жил с этими желаниями, так ты и с ними и как бы, продолжаешь жить. И ваш отец нашел статью, так, где было э, написано программ, если, если вас правильно поняли. Там было написано, если, ты, э, если у тебя проблема неразрешима, и если ты находишься в тупике, обратись к Всевышнему. Вот обратись к Богу. Это еди, э, единственный кто, целитель, который тебя может вылечить. Вот. И, и... Итак, вы обратились. Вот, так это вот, вот, вот как это было? Мы просто положили газету перед Ирой. И я понимаю, я, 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 трясущимися руками я читала этот текст, и я понимаю, что это мне близко, мне это нужно. И... И в конце, и в конце было написано, ну, как бы отдайте в сердце свою жизнь Богу, потому что он, ну, как бы дайте ему место в своей жизни. И я поняла, что это произойдет внутри. Это не где-то определенный адрес, это внутри. Но ну, независимо от того, в чем я одета, ну, если на мне крест или нету, то есть вот это я понимала. И в конце было написано, поблагодарите Бога, что Он принимает вас таким, какой вы есть, прощает грехи и исцеляет от болезней. И когда я прочитала, что Он принимает меня такой, какая я есть, вот слезы начали зацевать мои глаза. Я понимаю, что что происходит. Мои руки перестали дрожать. И через два дня э, мои руки мои, на моих руках были раны. Ну, на теле были раны, не заживающие. Раны от чего? Просто от того, что. Это последняя стадия алкоголизма. Дай бог, если вы этого не знаете. Угу. Это вот тогда, когда человек заживо вот, гниет и умирает. Вы, были, вы видите этих людей, которые ходят по улицам и тянут за собой ногу. Эти ноги угу. гниют. они вытекают. Поэтому это разложившееся, разлагающееся тело. Это из-за того, что о, это переполнил того. организм алкоголем и всем. Там. Да, uh -huh. организм только отражает то, что происходит uh -huh. внутри. Человек, вот душа человека переполнена вот этим uh -huh. грехом. Тело отражает это. Тело всегда только отражает. Uh -huh. Uh -huh. И начался ваш процесс исцеления. Да, я прочитала, вот я увидела телефоны, и я понимала, что эти люди, которые писали эту газету, они знают о Боге что-то больше, чем я. И uh -huh. я пошла по адресам, которые были там указаны. И как бы попала вот в, такую, в церковь. Mm -hmm. это, это харизматическая церковь. И мне показали на Библию. Сказали, открой, вот читай mm -hmm. это, вот это живое слово. Библию называют книгой жизни. И когда ты это принимаешь... mm -hmm. А вот что с вами? Вот вы начали читать Библию, что с вами происходило? Какая трансформация внутри шла? Там сны какие нибудь снились, или еще что-то там такое, что там было. Ну, когда ты открываешь Библию и э, читаешь это слово жизни. Жизнь входит в тебя, твоя жизнь начинает меняться. Ты начинаешь верить э, Богу в том, что там все написано, там как бы обещание Бога как Творца, как того, кто тебя создавал, и там написано, если будешь делать так, будет хорошо, если будешь делать по-другому, будет плохо. Выбирай. Бог всегда предлагает выбирать. А мы всегда mm -hmm. пытаемся найти что-то среднее, ну так, чтобы хорошо было mm -hmm. и как бы mm -hmm. по-своему. Так не бывает. Вот этого среднего нету на самом деле. Mm -hmm. yeah. Пять лет назад mm -hmm. моя жизнь в моей жизни Турции диагноз mm -hmm. рак никто не давал никакого процента на выживание. Э, моему мужу сказали, как бы, там денег особо не тратьте. И моим родителям сказали, это все. То есть мы, конечно, сделаем все возможное. А онкология чего была? Ну, это женский орган. По женским Ну, женский орган. ну угу. как бы, не важно, что онкология, угу. потому что сейчас, сейчас мы служим таким людям, которые приходят вот с такими диагнозами, вот, у которых неразрешимые проблемы. И сегодня я, у меня есть ответ для этих людей, понимаете? И я не просто говорю, я тебя сейчас исцелю. Угу. Я показываю. Вот есть книга. Это книга жизни. Это слово исцелило меня, оно исцелит тебя. Оказывается, если так вот разобраться, организм... Он, можно так сравнить с Богом, это Бог, это живая Вселенная, которая живет по своим законам. И э, клеточку человека создали для того, чтобы, чтобы ты что-то полезно делала в этом мире. То есть ты нужна действительно Богу, нужна организму. А ты начинаешь делать что-то не то, что тебе угодно. То есть ты проявляешь волю не организма, для которого ты должен служить, и в согласии с которым ты должен делать. А ты пытаешься проявить свой эгоизм. И... Доходишь до такого состояния, что действительно ты, лишившись поддержки всего организма, просто-напросто гниешь, исчезаешь, да, умираешь. Происходит сознание того, что ты все-таки не сам по себе, что тебе тело дали, жизнь тебе дали, и что ты нужен для чего-то большого, что является будет жизнь во Вселенной, тогда происходит вот это осознание, и, как правило, как правило вот эта трансформация, она выражается в том, что человек начинает плакать. И когда вот этот вот механизм заработал, душа очистилась, и человек понимает, кто он, для чего он и к чему он, да, то он опять подключается к силам всего организма, к силам этой Вселенной, и она его вытягивает из этого. Ирина, скажите, пожалуйста, вы маете чудовый выгляд на сегодняшний день. Я, действительно, я думаю, что много кто может вам захопливаться. Скажите, пожалуйста, сколько лет вы уже не вживаете алкоголю совсем? Ну, более 12. Больше 12 лет. Да.